Если вы услышали стук, не открывайте. Если он закончился, а там лежит подарок, не бери. Там монстр. Подарки. Первый. Это аномалия стадия 215. Первый шаг. Не паникуйте. И не входите на улицу. Там очень опасно. Второй шаг. Это оставайтесь дома. А третий шаг. Заберитесь на второй этаж, если у вас есть снимает на чердак. И ждите, пока что-то случится, с вами.